разорванные тела, разорванные судьбы, разбитые дома, города, миллионы беженцев, тысячи убитых. И в этом замесе я оказался, та и вся моя семья. Приехали с автоматами, арестовали меня и еще других людей. Здесь в счастье. Мы без оружия, мы были на рабочем месте, мы учили детей. Прямо на глазах у детей в учебном заведении эти автоматы голову эти все удары шокером, эти все засовывания в багажнике. Вот. Ну, отвезли, отчитали, что взяли диверсионную группу. Этим всем руководили россияне, профессиональные военные. Это видно по их останке поведению, по их терминологии, которую они применяли. Три дня, когда бьют человека, они спрашивают, он уже теряется, и он уже... ноги ломаются, многие... Дезориентация такая у них психологическая происходит состояния вам не передать и врагу не пожелаю такая опустошенность такое вот морально физическое угнетение процентов 20 веса потерял я и так худой а то вообще скелетом честно вот везли не верил что мы с этого уже вышли и если раньше я жил, у меня были планы, я думал свою жизнь на годы, на десятилетия, то я вот вышел, я действительно потерялся, я не знал, что мне делать через минуту. Марина у нас директор ДК, очень такая креативная, энергичная руководитель, реально заряжает людей, вдыхает жизнь. Реально это позитив, это плюс, это эмоции. Конечно, хочется вот этому всему помогать. Это же хорошее дело. Всем нам пожелаю, во-первых, мира. Кто нет семьи, чтобы была семья хорошая, любовь. Пожелаю, чтобы здесь у нас стала налаживаться жизнь жизнь мирная и жизнь достаточная.